Всем привет! Вот так вот выглядит Volvo. Вся грязная. На улице сыро. Ну и решил я подзаняться ремонтом небольшим. Ну как небольшим, относительно небольшим. Заменить сальник заднего редуктора. Потому что редуктор воет. И сальник течет. Сейчас займемся. Так, что мы видим? Редуктор. Тут все в масле, в грязи непонятной. Пробовал я слить масло. Вон там вдалеке находится пробка. Вот пробочка стиля редуктора. Но туда не подлезть никак. Пробовал я ключами. Нужно либо изготовить специальный ключ на 13. Обычная удлиненная головка туда не влазит. И решил я попробовать скинуть редуктор. По итогу начала ремонта я открутил задние рычаги. Так, вот тут болты открутил. Снял вот эти рычаги. Здесь стоят рычаги. Вот они. Левый, правый рычаг. Далее я начал откручивать редуктор. Ну вот нижнюю вот эту часть. Открутил здесь два болта. Так, работа продолжается. В общем, ослабил рычаги нижние. Открутил болты нижнего подрамника. 8 болтов. Крутил болты. Вот он держится на 4 таких болтах. Нижний подрамник. Подумав, пришел к тому мнению, что привода нам по-любому придется откидывать, чтобы снять редуктор. Вот этот подрамник, он просто так не отходит. Его держит рессора. Рессора с рычагами. Вот она рессора. Вот она лежит. Вот она рессора. Вот. Видать, что подрамник ходит. Нужно монтажечка немножко. Сейчас подсвечу. Вот он ходит. Ну, просто так его не снять. Продолжаем. И вот я уже открутил суппорт. Вот открутил суппорт. Начал разбор с левой стороны. Колодки. Колодки в хорошем состоянии. Потому что они недавно менялись. Скоба. Держится сзади. Вот здесь на 2 болтах прикручивается сюда. К кулаку. Сохранен даже вот такой пыльник есть. Он даже, наверное, родной. Еще ослабил один болт. Это верхний рычага. Болт на 21. Гайку на 21 открутил. Так, ну решил пока я остановиться на этом. Потому что здесь ступицу открутить понадобится гайка. Здесь гайка на 36. Нужна головка на 36. Тонкостенная. У меня такого в наличии нет. Но сейчас пока займусь, наверное, откручиванием кардана. Так, в общем, по кардану нужно 2 ключа. Это на 15 и на 17. 15 у нас головка болта идет на 15. И 17 гайка. Так, пробуем дальше. Ну, в общем, я снял кардан. Как мы видим, на 4 болтах все было прикручено. Так. Вот в каком состоянии хвостовик коробки.
Но выглядит, я бы сказал, неплохо. Так, а сейчас я займусь тем, что я спилю болгаркой вот эти 3 оставшихся болта. Так как грани внутри не осталось под шестигранник. Видать, их либо я сорвал, либо уже они были кем-то до меня сорваны. Так, что для этого нам понадобится? Вот такой вот инструмент. Болгарка. И обязательно очки. Так, ну, приступим. В общем, результат. Спилил я вот головки болтов. Минут, наверное, на 20 я помучился. Так, дальше что? Дальше нам осталось открутить опорный подшипник и можно снимать кардан. Так, открутил подвесной подшипник. Вот 2 болта снизу. Сейчас вот пробую разъединить кардан от редуктора. Так, вот так пока это все выглядит. В общем, картина такая. Кардан я скинул. Так, смотрим сюда. На хвостовике вижу метки. 2 метки. Ну, видать, до меня уже кто-то здесь лазил. Так, здесь он лежит. Это что-то, видимо, типа шруса. Подвижная часть. Еще раз привет. Сегодня уже второй день, как я занимаюсь Volvo. Итак, чем будем заниматься сегодня? Сейчас я вам покажу. Прикупил я вот такую головку на 36. Идеально встает. К ней еще взял такой вот вороток. Такой вроде как бы внушительных размеров. Мы посмотрим, что с этого выйдет. Итак, все открутилось. Гайка открутилась. Вот она. Открутил гайки с 2 сторон. Без каких-либо повреждений. Так, пришлось накинуть колесо, чтобы у нас не проворачивалось ничего. Далее головка. Вставляем головку. Вот так выглядит вороток. Вот. Согнул его вот так. Так, скинул тормозной диск. Тут, в принципе, он очень легко снялся. Такой он из себя. Сейчас буду разбирать механизм ручника. Снял колодки ручника, механизмы. Осталось вот висеть вот эта штука вот так. С помощью такого зубила получилось выбить вот этот верхний рычаг. Тут есть на рычаге небольшая, сейчас я откручу, небольшая выемка. Вот сюда ставим, и средними ударами выбивается, в принципе, легко выбивается. Сайлентблоки живые, подвеска почти живая вся. Так, ну все, благополучно я все скинул. Только я не допер пока еще как снять тросик ручника. Ну и пока оставил так. Пусть пока так полежит. Сейчас то же самое проделаю с правой стороной машины. И дальше уже посмотрим, что делать. И закончил я со второй стороной. Все открутил. Сейчас принялся откручивать стабилизатор, так как он нам будет мешать, чтобы вытащить нам нижний подрамник, нижнюю часть балки, он нам будет мешать. Я вот его откручиваю.
Открутил уже сверху здесь одно укрепление. Вот тут сверху это так было. И сейчас надо будет снять вот эту пластиковую деталь и открутить стаб здесь уже. И также с той стороны это проделать это. Так, ну в общем снял я стабик. Все, вот он нам теперь не мешается. Вот он здесь стоял, получается. Так, он стоял. Вот здесь он между проходил, под балкой проходил. Под нижней балкой. Скинули одну стойку здесь. Рычаг пошел вниз. Сейчас здесь открутил. Сейчас стойку скинем. Братишка подснимет сейчас. Вот так вот подложили брусок. Давай, давай. Момент истины. Страшно. Нихуя не происходит. Блять, а что держит? Здесь что-то. Все-таки держится на этой хуйне. Блять, заебало. Ну вот, сняли мы этот редуктор. Вот такой вот здоровенный. Пришлось немного подвинуть заднюю подвеску. Просто сдвинули ее ломиками назад. За вот этот рычаг продольный. Вот за рычаг подвинули немного, и все. У нас все благополучно слезло. Сзади вот фишечка под провода. С проводами тут должна быть. Отсоединил я все, водочек смочил, отсоединил. Ну все, редуктор снят. Теперь будет вскрытие. И как всегда вскрытие покажет. Короче, слил я масло с редуктора. Вот столько масла слилось. Где-то литр с небольшим. Это 5-литровая канистра. Так, скинул я привода. Так, ну сейчас почищу, наверное, буду разбирать потихоньку. Ну все, вот так сижу, отмываю редуктор, керосинчик, щеточка. Ну раз разобрал подвеску, думаю, надо залезть в редуктор. Все-таки узнать, что там гудит. И вот он, наконец-то, уже отмытый, лежит на столе. Здоровенный, тяжеленный. Вот я взял магнитик. Вот, железный или чугунный. Короче, такой. Здесь не держится магнит. Вот придаточная 1065. Редуктор с блокировкой. Придаточная 373. Уже открутил хвостовик. Головка на 30. Все. Вороток. Все откручивается. Тут можно наблюдать такую картину. А вот он, новый сальник. Новой фирмы Scantech. Так, сейчас включил на 14, скину 14, вроде 14. Да, 14. Головка на 14, скинут болты, вот заднюю крышку скину. Открутил я шестигранный болт здесь и снял это такой датчик скорости. Все, вот такой. Ох, блять, крышка открылась. Сейчас заодно посмотрим, что там внутри.
Опа-на. Так, вместе с вами наблюдаю. Смотрим. Вроде бы все чистенько. Пока. На первый взгляд. Ну не прям идеал, но я буду смотреть. Так, еще раз хотел послушать, как шумит редуктор. Я думаю, это причина, да, шума? Скорее всего, да? Ну, конечно, на скорости он под нагрузкой его еще громче шумит. Нет, он шумит, когда отпускаешь газ. Ну, накатом слышно, гудеть начинает. Так, ну попробуем разбирать тогда. Ну, думаю, разбирать-то, наверное, вот эти два болта. По два болта придется открутить здесь и здесь. Так, здесь я снял. Сейчас надо вытащить вот эту штуку. Кишки все сняты. Вот он лежит. Все снимается. Осталось этот вал снять. В итоге что получилось? Снял я вот этот вал. Все, полностью разобрал редуктор. Вот он. Вот один подшипник. Второй подшипник устанавливается вот так. Вот так еще. Ну, до сюда вон. Пускается. Так, что мы видим? Что я вижу? Вот, смотрим. Состояние подшипника. Следы износа присутствуют. Раковины на самом подшипнике, на роликах. Вот этот подшипник вроде состояние неплохое у него. Так, обойма подшипника находится еще в редукторе. Надо будет ее извлекать. Вот этот подшипник явно под замену. Тут и вот есть номерочек. В районе 700 рублей можно купить такой же подшипник, такой же фирмы Койо. Теперь буду заказывать запчасти, закажу сальники с двух сторон, сальники приводов. Ну и что-нибудь, чтобы залить в редуктор. Пока все.